Приветствуем всех. Ого. Вот это внезапно. Ах ты. Я не понимаю, зачем мне их подсвечивают. Batman. God, it's really you. What happened here? Our truck was attacked. The rioters dragged us out one by one. We were separated, taken away. Please, they're gonna kill us. I'll save your crew. Wait here. I'll get a GCPD officer to pick you up. Так, это обязательно, но... Так, это основное задание. Этот загадочник, который нам даром не нужен. По крайней мере, пока что. Хорошо. Значит, глянем на мост и уже отправимся тогда. Так, нужно просто туда, куда надо. А вот начало такое было многообещающее, что тормозить меня все это не будет. Но, увы, ах. Alfred, I found the mutilated body Cash was talking about. I'm going to try and establish a cause of death. А, зачем он доложил Альфреду? Об этом. Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest. Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid. A rather unsavory demise. That's not all. It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow. There's insufficient information for me to cross-reference the database. I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity. Right you are, sir. Нет, я могу предположить, что это специально для нас, как бы разжевывают, но это смотрится странно, когда Бэтмен докладывается Альфреду, что он делает и зачем.
Ну вот же ухо. Deformity on the left ear. Looks like a result of minor ear agenesis, a birth defect. A wedding ring in the lower intestine. The inscription reads Ophelia. The victim had a hip replacement. Scar tissue hasn't fully healed, so it must have been recent. Alfred, the victim's name is Anthony Lund. Hospital records show he suffered with alcoholism, most probably brought on by the breakdown of his marriage. The name on the ring, Ophelia, his ex-wife. He was last seen in Albuquerque, New Mexico. What's unusual is that they didn't go missing in Gotham. They were brought here and killed. Why? We need to track down whoever did this. Might I suggest keeping an ear out for any more of that ghastly opera music? It sounds ominously like a calling card. Ладно. Выбор задания. Так, выбрать не из чего уже. Значит, идем по центральной задаче. Встретимся с Ораклом. Да. Это просто прекрасно. Не, ну серьезно, откуда столько тормозов? Что изменилось с прошлого раза, не понимаю. Или у меня машинка просто не осознала, что она запустила, и поэтому нормально работала, а теперь поняла и запаниковала. Что ж ты будешь делать, а? Вот серьезно, если бы не место системы сохранений, которое не позволяет вернуться к уже изученным точкам. Мне, наверное, бы пришло в голову все-таки перезайти и попытаться все это как-то, ну, не знаю, может, исправиться. Но, к сожалению, здесь такая система не предусмотрена, так что... Могу так понести свои извинения за подобное отсутствие качества. Start messing with all your stuff? You've managed to reduce the compound to its core elements. But there's nothing in there that we can trace. What if we'd been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process? Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike. Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin.
It'll take a few hours to bring the satellites into position. We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios. Bruce, I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city. He still blames himself for this. We'll stop Scarecrow. Jim, we've got a way to find out where Crane's working from. Thank God. What can I do? Get your men ready. Soon as we've got a location, I'll let you know. All right. Нет, серьезно, такое ощущение, что вот разработчики придумали вот эту фишку с видеозвонками и решили ее использовать перманентно, даже в ситуации, когда, ну, совершенно неуместно. The antenna directly. Hello again, Mr. Wayne. How can I help you this time? Is the power winch ready for deployment? It's 100% functional, though no guarantees if you're intending to pull that car of yours up the side of a building. You read my mind. It's in the job description, Mr. Wayne. Batwing's on its way. Слишком много звонков на квадратный метр. Так. Приводная лебедка передвигает преграды и массивные заграждения, высокомощная подача электроэнергии переменного тока. How do you plan on getting the car onto the roof? I'll improvise. The winch needs a secure anchor point to function. Once it's attached, just hit reverse. And please be careful with the car, Mr. Wayne. She's one of a kind. Nah.
сработало. Ай. Ладно, обратно. Просто немного странно, что форсаж на, блин, ЛКМ. То есть Бэтмен бежит на пробел, но форсаж у машины на ЛКМ. Стесненное пространство. Что от меня хотят? Просто нам показать, что мы вот как-то вот тут вот вообще должны про... А. Важнее, все еще прекрасно. А, ну да, скорее же, в стационарных пространствах в боевом режиме. Ай-яй-яй-яй! Нет! Да. Прекрасно. Да ё-моё. Что мешало сделать просто нормальный подъезд? Нафига было вот столько всего городить с самого начала, когда еще, ну, просто не было возможности освоиться с вот этой вот штуковиной всей. Ну и так динамика, блин, какая-то странная. Нет, я, может, конечно, совсем уж ослеп. Но нам вообще писали про то, чтобы мы подтянулись с ее помощью, а не опрокинули. Потому что я вот откровенно считал, что просто из-за неудачной точки там мы не могли ее опрокинуть. Сейчас, когда мы взяли более удачную точку, я закрепил за эту хреновину, у меня возникла мысль, что на самом деле, может, ее опрокинуть не надо. Но я вот не помню, чтобы нам сообщали, что... Мы будем использовать эту фигню, чтобы вот так вот подтягиваться. Restored power to the radio antenna. Great. I'm connecting now. I was just talking to Robin. I think
think you should too. Bruce, you need me out there. We can find Scarecrow faster together. What you're working on is more important, Tim. Can wait one night. Let me help. I've got this under control. Okay. Listen, try checking in once in a while. We're partners, remember? He just wants to help, you know. Is the antenna ready? Yeah, but we're going to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location. There's one at Falcone Shipping in the Cauldron. I've marked it on your map. Thanks, Oracle. Робин, он же Тим Дрейк, студент, живет в Готэме, цвет глаз голубые, цвет волос черные, рост 84 сантиметра, вес 86 килограмм, первое упоминание Бэтмен, 436 выпуск, август 89-го. Маленький Тим Дрейк присутствовал среди зрителей, когда на арене цирка были убиты летающие Грейсоны и в дело вмешался Бэтмен. Восхищенный героизмом Темного Рыцаря, Тим стал следить за похождениями Бэтмена и Робина. Впоследствии талант детектива помог ему раскрыть их истинные имена и убить Брюса Уэйна и Дика Грейсона, уже ставшего к тому моменту Найтвингом, что в бесконечной войне со злом найдется место для нового Робина. Выдержав изнурительные тренировки под началом самого Темного Рыцаря, Тим заслужил право стать Робином. Хороший навык детектива. Обучен Бэтменом бороться с преступностью. Целый арсенал высокотехнологичных устройств. Почти гениальный интеллект. Ну, это твоя машина, мы здесь оставляем пока что. Надо посмотреть, есть какие-нибудь апгрейды на улучшение скорости передвижения. Потому что таким макаром мы долго будем переползать. Evaluate the threat and plan my attack. The Batmobile's powering it. Five soldiers, all armed. If I alert them, they'll kill the hostage. Yeah, like that's gonna happen. Scarecrow saved me here. If I can separate them, they'll be easier to take down. I guess. I'd like to see you say that to his face. You kidding me? I can't even look at the guy. Hey, you hear that? Someone's out there. You too. Soldiers inside. They think they're safe if they stick together. Lucius, I've got a hostage situation. Three gunmen. I need to take them all out before they can react. Is it ready? Flexible plates over an MR fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so. Send it, Lucius. Now. Already airborne, Mr. Wayne. Я искренне надеюсь, что все-таки в дальнейшем этих звонков будет поменьше. Они реально странно смотрятся. Очень странно. Ну, точнее, не странно, а неуместно. По большей части.
layers of the bodysuit are made of a titanium dipped tri-weave. It's between those layers where things get interesting. Wayne Tech MR fluid hardens in response to impact. With this kind of shock absorption, you'll be able to put more force into your counterattacks. The liquid armor is more flexible than the fibers you're accustomed to as well. You can use that increased maneuverability to take out multiple foes in quick succession. The suit's compatible with the Batmobile's electromagnetic eject mechanism, too. You'll fly out of that thing like a bullet from a railgun. Speaking of which, the new grapnel launcher will pull you skyward just as fast. Don't worry, Mr. Wayne. That suit can take the G's. How's it feel, Mr. Wayne? I've activated the AR training program, should you want to run diagnostics, or just break it in. Ну да, действительно, у нас тут заложник. А мы что делаем? Правильно, будем проходить обучение. Ну давайте пройдем. Я так не понял, мы сумели что-то сделать? Ну, выполнил так, выполнил, ладно. Так, страх оружия, нельзя подкрыть группе вооруженных бандитов и быстро обезвредить их в серии решающих ударов. Четыре конфигурации. Не ясно, ну ладно. Страшный решающий мультиудар. Давай. Так. И как это должно выглядеть? Ну, наверное, можно пытаться через люк. Но это не точно. Если понимаю, где они. Так, если правильно понимаю, нам надо дождаться, пока они в одной, ну, более-менее последний станут, да? Или нет? Ну тот-то уже далеко утопал. Мы до него не допрыгнем.
А, то есть именно всех троих сразу. Да. Не тот. Так, и что еще осталось? Что? Катапультирование? Ну-ну. А, еще что-то здесь. Ё-моё. Так, рука М2. Это мастерство, подтягивай, спикюра. Simulation activated. Мне что напоминает, там заложник сидит. Ну или лежит, правильно искать. А мы отдыхаем, развлекаемся. Летаем над Готэмом. Это прекрасно. Ну, я осталось катапультироваться, да? И чему-то нас еще потом должно будет обучить. Так, это мы прошли же. Выполнено. А, еще какие-то основы хищника. Ну, ёпарас это. Разогнаться до предела. Ну ладно, хотя бы чего-нибудь добьем. Обезвредить их всех.
battle try something? Так. И как до этого добраться? Stay alert, everyone. Наконец-то мы с этим закончили. Ну, вот в чем ирония. Заложника мы таки будем спасать в следующий раз. Так как на этом пока что все.